настоящее. Сэм!
Зла нет. Зла нет. Сэм! Ты зачем отрубил веревку? Сэм! Сэм! Благословенный старый дом, где мы спасенье обретем. Не покинутые стены, внутри железный узел. Сэм, хватит! Сэм! Сэм! One evening as the sun went down and the jungle fire was burning, down the track came a hobo hiking. He said, boys, I'm not turning, I'm headed for... Сэм! Не делай этого! You can walk right out again as soon as you walk in. Дом тебя больше не защитит.